Так, дубль один. Угу. Так, поехали. Так, представьтесь, пожалуйста, и расскажите о своем образе в реконструкции. Значит, меня зовут Юрий Друкаров. Я, командир 193-го стрелкового полка, вернее, президент клуба. Вот. Начал заниматься реконструкцией. То есть с клубом я уже нахожусь, наверное, где-то около 5 лет. И президент я уже, считай, 3 года из него. То есть, как это получилось? Значит, я вступил в обычным рядовым бойцом, как все в клуб. Но у меня была своя специальность, я был кавалеристом тогда. И показывал разные там упражнения с шашкой и все такое. Немножко было отдельное такое представление, чем у основной группы. Вот. И мы были в то время на рейдинге, на большом авиашоу. И я видел, что наши ребята, которых я уже немножко знал, но они просто ничем не занимались. Просто так сидели там, особенно ничем не занимались. Поэтому я решил взять на себя командование и начал заниматься с ними строевой подготовкой, потом штыковым боем и всеми такими упражнениями, что понравилось очень публике и что понравилось им самим. Поэтому через некоторое время они меня сами просили с ними заняться. Так я был в советской армии в свое время. И команда говорила с ними по-русски, обучал их. И, значит, через 2 года они пригласили меня стать президентом клуба. Вот. Значит, моя форма майора бронетанковых войск 1935 года. То есть это форма еще до войны. Эта форма, она отличается серым цветом, потому что танковые войска тогда считались элитными войсками. И тогда, значит, у летчиков была темно-синяя форма, а у танкистов была вот стального серого цвета. Вот. Это парадная форма Френч 1935 года. Так, как вы оказались в США? Ну, это тоже в США очень давно. Я в США с 1988 года. Как я попал сюда? Ну, в сущности, после армии, когда я вернулся домой, как раз в это время, во время того, как я служил в армии, произошла Чернобыльская авария, а я из Гомеля сам родом, поэтому там было опасно, там была радиационная зона. И так получилось, что у нас была возможность уехать, в то время как раз люди могли потихоньку выбираться из страны, и мы подумали, что нам это стоит сделать. У меня был 3-летний племянник, которому становилось на глазах все хуже и хуже от радиации. Поэтому мы решили, пока была возможность, уехать. И значит, мы прошли через Италию, и через все там, другие страны, через Австрию. И, наконец, появились, значит, сначала на очень короткое время в Нью-Йорке, а потом уже в Нью-Джерси. Так, что вам нравится и что не нравится в Штатах? Ну, как сказать, это вообще довольно сложный вопрос. У меня такая есть поговорка для всех. Америка – это то, что ты из нее сделаешь. То есть то, что ты в нее вложишь, что ты от нее и получишь. Если человек будет ожидать с неба манну, то он, естественно, ничего не получит от этого, у него будет это просто... Он будет ждать чего-то и мыкаться, и обзывать ее нехорошими словами. Но если человек себя приложит, найдет себе дело по душе, будет работать, то это страна возможностей. То есть всегда можно найти для себя небольшую нишу. Вот. В сущности, я себе и сделал. Я работаю в медицине. Вот. Я занимаюсь МРТ. Вот. Я окончил здесь колледж и получил образование 2-й раз. Вот. И я себя тут нашел. Я не зарабатываю миллионы, я нормально, комфортабельно живу, и мне больше в сущности и не надо. Мне хватает вот на реконструкцию, мне хватает на жизнь, и в сущности этого все. А Америка сама по себе, люди, допустим, которые здесь живут, люди здесь достаточно добрые и трудолюбивые в основном. Есть, конечно,
и исключения из этого. Вот. Но в основном народ, который хочет помочь друг другу, если какое-то там это самое, какая-то проблема, там все собираются, собирают деньги, собирают вещи, собирают там все, что нужно для того, чтобы помочь. То есть я не могу сказать, что я недоволен Америкой. Я Америкой доволен. То есть за то время, которое я прожил, у меня нету никаких, в сущности, на нее никаких нареканий. Так, следующий вопрос. Почему вы все же занимаетесь реконструкцией? Ну, тоже достаточно долгий будет ответ на этот вопрос, непростой. Ну, историей я занимаюсь очень долго, с детства. Давайте мы нальем чай тогда уже, раз мы уже тогда этим занимались. Вот, нальем настоящий чай из настоящего чайника. И тогда мы сможем обсуждать это более, так сказать, свободно. Пожалуйста. Вот. Как я, значит, говорю, с детства я занимался историей, читал много по истории, не только там книжки художественные, но и исторические. Даже хотел идти учиться на исторический факультет до армии. Это была моя такая мечта, но, как я уже вам сказал, она не совсем превратила в жизнь. А идти сюда учиться на историка мне уже, в сущности, не имело смысла, потому что мне уже было за 20 лет, то есть мне нужна была профессия, на котором я мог бы зарабатывать. А быть учителем истории, ну, это довольно низкооплачиваемая работа и неблагодарная, которой, честно говоря, не особо хотел заниматься. Но, когда я приехал сюда, я не оставил, значит, свое желание заниматься историей, и я начал смотреть, кто есть ли какие-то клубы, которые этим занимаются. И первым, что я попал вот в один из средневековых клубов, я занимался некоторое время средневековьем, ну, что мне помогло, это то, что я с детства занимался фехтованием. Вот, то есть я начал изучать другие системы, не только там шпагу, там рапиру и разные другие предметы, меч. Вот, этим занимался, наверное, лет 8. Вот. Потом я встретился с другой группой людей, которые занимались 17 веком, с которыми до сих пор я работаю. Это польская группа хоругвов Ясногоры, вот, которые участвовали в 17 веке, крылатые гусары. И с ними тоже я начал работать, занимался фехтованием по сабле, с ними там разными мероприятиями. И один из них, человек, с которым я близко дружил, предложил мне заниматься еще одним периодом, уже значит, историей французской войны, франко-английской войны за колонии. То, что называется French and Indian War здесь. Вот. И тогда я, значит, купил полностью форму, купил мушкет, мы съездили на несколько мероприятий, и я понял, что немножко это не мое. Это не мой период, еще, по идее, нужно было учить французский язык. Вот. Мне хватает так 2 языков, слава богу. Вот. Тогда во время одного из мероприятий по этому предмету я встретился с человеком, который занимался именно Второй мировой войной со стороны России. Это был американец Дан Тейлор. Он немножко даже говорил по-русски. Он был пограничником, у него даже был пограничный столб. Он привозил с собой пограничный столб. Вот. И когда я с ним встретился, я еще даже не знал, что в Америке занимаются именно Второй мировой войной, еще со стороны России. Я знал, что есть немцы, знал, что есть американцы. Ни одна из них, этих сторон, меня не интересовала. Но когда я увидел его, мы разговорились, и он меня пригласил на одно из первых мероприятий по Второй мировой войне с советской стороны. Я быстренько побежал, купил себе форму, которая была только. Вот, и вот появился на Танкограде, в Вирджинии, на первом нашем совместном мероприятии. Я еще с ним плавал на
на американском пароходе, который привозил, между прочим, для России, привозил через Среднюю Азию, через Иран, ленд-лизовские товары. Вот. То есть мы на нем делали путешествие небольшое в Балтиморе. Вот. И вот так я стал значит, заниматься реконструкцией Второй мировой войны. И вот до сих пор ей занимаюсь. Теперь вытекающий из этого вопрос, как ваши знакомые и семья относятся к вашему такому необычному увлечению, да? Well, я скажу, что большинство моих знакомых занимается им вместе со мной. Поэтому от знакомых у меня обычно нареканий нету. И со знакомыми мы обычно говорим именно об этом. А семья, ну, родители, конечно, когда я занимался Средневековьем и там другими эпохами, они на меня так косо смотрели. И когда я им говорил, какие деньги я там трачу на кое-какое оборудование, у них, значит, не срабатывали расчет. Они говорят, за это можно купить что-нибудь другое, ты мог бы себе купить получше машину. Я говорю, вы знаете, у меня машина есть нормальная, то, что она мне служит. А вот это вот то, что мне нравится, это мне для души. Для души это важнее, чем какие-то деньги в банке, какие-то, может быть, чуть лучше дом или чуть лучше там машина. Это не важно. Зато есть чем заниматься, есть друзья. Есть люди, с которыми мне интересно поговорить, интересно быть. Вот это важно. Вот, теперь будет немножко такой заковыристый вопрос. Мгм. Опишите восприятие американцев к Второй мировой войне. Что, по-вашему, они знают и почему? И как бы простой американец отреагировал бы на такую новость, что Вторую мировую войну выиграл СССР и Сталин? Ну, опять же, смотря о ком говорить. Средний американец с улицы, который учился в очень средней школе, они знают то, чему их учили, то, что они видели в кино. А в кино их видели, что американцы почти собственноручно выиграли войну. Вот. А русские вроде там где-то были, но они все равно были нехорошие, что вот чуть-чуть ниже немцев. Вернее, они с нами, но вроде бы и не с нами. Потому что вот когда мы закончим с немцами воевать, не мешало бы нам повернуть и на них. Вот. Так же и думали одно время. Вот. Но когда они поняли, что обломится. Вот. И средний американец вот именно так оно и думает. Но я хочу сказать одну вещь. Они, если вот им рассказать историю, они не ругаются, они воспринимают, они понимают, что они знают не все, далеко не все, и они знают только одну сторону. Вот, поэтому вот чем мы занимаемся, собственно, мы обучаем американцев, к нам приходят тысячи людей на реконструкции, которым мы объясняем, показываем, как было, что было, сколько людей погибло во Второй мировой войне на стороне России, сколько на стороне США, какие многонациональная советская армия была, там не только одни русские или одни украинцы. Вот у них такое понятие есть, национализм немножко, который вот они думают, что вот все украинцы были в одном полку, а там узбеки были в другом полку, а белорусы были в третьем полку. А так не были, все были вместе. Все были советский народ, все воевали. Вместе была одна цель. Поэтому вот у них это самое. Мы этому обучаем. У нас много разных, даже в нашем подразделении, в нашей дивизии, много разных людей. У нас много разных исповеданий. Значит, есть люди, которые немножко религиозные, у нас много молодежи, которые разных политических взглядов. Но они знают историю, они ее изучают. И то, что они не знают, они спрашивают, они интересуются. Вот в этом есть, значит, положительная часть американской публики, что они интересуются. Если их увлечь, они будут читать, они не будут просто сидеть на диване и смотреть фильмы типа, мы знаем, какие не будем говорить. Вот. Американский Голливуд. Но они пытаются найти правду, если их подтолкнуть к этому, чем мы и занимаемся.
Ну вот урок у нас же идеальный пример того, что он взял, сунулся и решил дополнительный материал почитать, и, Ну, и вот да. в итоге вот чем закончил. Да, вот именно, да. Роб, я хочу сказать, что я очень уважаю его. Я его посоветовал произвести в сержанты, младшие сержанты, пока он был наш секретарь нашей организации. И свои обязанности он выполняет безукоризненно. У него бывают небольшие срывы, он слишком серьезно иной раз относится к себе. Но это ничего, это со временем проходит. Ну, это бывает. Да. Так, и будет последний вопрос. Ваше отношение к современной России, что нравится, а что нет? Ну, опять же, я уехал из России, вернее, из Белоруссии, тогда, которая была еще при Советском Союзе. Вот, давно достаточно. И представление уже о современной России у меня, опять же, из разговоров с моими друзьями, которые там живут, из статей, которые я читаю. Я поддерживаю Россию. Я не вижу проблемы с политикой, во всяком случае, отсюда, с этой стороны. Я не вижу, значит, проблемы с большой политикой. Я не живу там, поэтому мне очень трудно судить, как жизнь протекает у рядового человека. Но я вижу общую картину России. Я вижу политику России в данный момент. И она меня не настораживает, как есть здесь даже среди реконструкторов есть такая, вот сейчас соберется опять Советский Союз, опять это самое отвоюют там Прибалтику, Украину, все будет это самое, всех загонят в клетку. Нет, я не думаю, что это так, абсолютно не думаю, что это так. И что есть такие, в сущности, даже потуги на это. Даже, я думаю, что просто даже если бы захотели бы, было бы довольно сложно. Вот, поэтому я подтверждаю российскую, значит, политику и положение. Вот мы будет 9 мая, вернее 6 мая, здесь получается, потому что будет суббота, мы пойдем на парад, на бессмертный полк, мы будем в Нью-Йорке. Мы были уже 2 года, мы маршировали, и в прошлом году было очень здорово, собралось больше 600 человек, несли портреты. Причем мы несли, очень было аполитично. Мы даже не несли ни флаг России, даже не советские флаги, даже не флаг Америки, было без флагов. Мы шли и несли портреты только тех, кто членов семей, кто участвовал в войне, кто погиб, кто выжил, кто еще жив, кто уже умер. Ну, то есть это было чисто из уважения к тем, кто воевал. В этого не было никакого политического мотива. Мы просто пошли, мы пошли через весь почти Нью-Йорк, от Гудзона до Battery Park, до самого кончика Манхэттена. Там мы выпустили сотни белых шаров под песню «Журавли». Был очень трогательный момент. Там были ветераны с нами, там были молодые люди, дети, взрослые, семьи. Было очень-очень интересно, очень здорово. Вот, я думаю, что в этом году будет еще больше реконструкторов с нами, будет больше людей, которые придут, это движение растет. Ну вот примерно такой ответ на этот вопрос. Так что если есть какие-то еще дополнительные вопросы, пожалуйста. Ну, дополнительных вопросов нету. Ну, Это был Юрий Друкаров, наш командир. Спасибо вам большое за беседу. пожалуйста, всегда готов. Вот, ну, вырубай, потом про это самое. Вот.